Традиційно аутсорсинг віддалену розробку програмних продуктів вважають сильною стороною українських розробників і взагалі індустрію, яка цю сферу генерує. Чому це так і чи довго це триватиме? Запитаю я у Жені. Одна з больших вещей, которая є в українській аутсорсингі, або в українському ІТ, это Очень высокое качество работы. Ребята, программисты, которые живут в Украине, работают в Украине, действительно большие специалисты в своем деле. И они такими прослыли. Так как в Америке живет достаточно много выходцев из бывшего Советского Союза, русскоязычных, аудитория, они себя зарекомендовали хорошими специалистами. И сегодня, когда там, последние 10 лет аутсорсинг-индустрия, на самом деле, начала сильно развиваться в Украине, народ пришел сюда, и они ожидали получить хороший сервис. И в большинстве случаев они действительно, действительно получают. То есть украинские специалисты, во-первых, хорошие технари, во-вторых, во многом по своим культурным понятиям Сівпадають цих американськими партнерами. Бачите, ви почали говорити про культурну складову. Зазвичай, коли говорять про аутсорс розробку і про основну причину, чому саме на аутсорс віддають розробку в такі країни, як Україна, називають ціни. І Україна справді дешевше, ніж Росія, ніж Угорщина, ніж Польща. Там... І про значну економію можна говорити, якщо порівнювати з Штатами. Але чи найдешевшим все одно на цей момент лишається український розробник. Діло в тому, що на самом делі, якщо ви питаєтеся українські розробці. украинская компания пытается выиграть ценой, то она уже проиграла. Да, потому что э, если они хотят быть самыми дешевыми, то что-то здесь не то. Украина не выигрывает ценой, и это неплохо, это не хорошо, это просто факт. Например, Индия дешевле, то чем это Украина. Это миф про то, что это, украинцы дешевле. Абсолютно, часть. абсолютно. Чем Украина действительно может выигрывать и выигрывает, это опять-таки вот этим более подходящим культурным, своим, э, р... культурным совпадением с американцами, чем Индия. Как Украинец можно выиграть у аутсорсера коллеги индуса? Okay. <laughs> Очень много работал в своей жизни с индийскими аутсорсерами. Дело в том, что в Индии есть культурная проблема. Да? Значит, у них за счет того, что много, год, много лет подряд вырабатывалась эта вот система: что там кто начальник, кто прав, у них нет понятия нет. Они не могут спорить с начальником. То есть никогда не могут. Это не то, что им тяжело, они не могут. И когда. Заказчик из Америки говорит, нужно сделать это. Единственный ответ, который он может услышать от своего индийского разработчика, это «да, хорошо». Это не значит, что он это сделает, это не значит, что это правильно, но ответ «да, хорошо». Индийский разработчик никогда не придет и не скажет «я думаю, что я не успею». Он всегда будет говорить «я делаю, делаю, делаю», и в день, когда он должен задавать материал, вот тогда он скажет «я не успел». Прелесть у меня на самом деле была история когда-то, я работал с огромной индийской компанией, где у нас работало много людей. И я никогда не понимал, почему они все говорят да, а потом ничего не делают. Я задал вопрос их проект-менеджеру, который значит, у нас там в Штатах находился. Я говорю: То есть, смотрите, у вас есть программист, у него есть начальник, у начальника начальник, проект-менеджер, и дальше где-то я. Я говорю, пожалуйста, я в их понятии, где-то на уровне Бога, или все-таки чуть-чуть пониже. То есть они не могут мне сказать, что я не прав. Украинские разработчики не стесняются мне сказать, что я не прав. Они иногда перегибают палку, они тогда слишком много это говорят, но это то, что в основном американцам нравится. Когда они платят деньги, они хотят знать, во-первых, если что-то не так, они хотят услышать, что это не так, если им человек... Специалист скажет, что это можно сделать лучше, они с удовольствием услышат и э, примут это мнение, если оно действительно правильное. То есть американцы очень открыты, американцы с удовольствием вступают в диалог, с удовольствием э, получают эту информацию, и у них у большинства, исключения везде есть, нет вот этого пунктика, что он должен быть прав. Если он начальник, то он должен быть прав. Совершенно спокойно он скажет, да, ты прав, делай так. И вот это то, что, это то чем украинцы могут выигрывать. Именно вот этим бизнес-пониманием, пониманием, пониманием э, решения проблемы. Наскільки шкодить нам цей е, інформаційний фактор? Все таки Україна в світі в топ-медіа функціонує, позиціонується як країна, в якій триває війна? Наскільки це шкодить українським аутсорс-розробникам? Сьогодні уже ні. Прошло это время. Два года тому назад это была проблема. Два года тому назад, когда я летел в Украину, на меня смотрели как ну, с вопросом: автомат ты с собой взял или все-таки вернешься живым. Сегодня этой проблемы не существует, что очень хорошо. При этом нужно понимать, что Украина все равно – это не проблема Украины, это проблема Америки. Но Украину рассматривают как страна третьего мира, то есть редкий американец решит в отпуск поехать в Украину, вот потому что ему захотелось. При этом воспринимают ну, более или менее нормально. Всегда нужно быть готовым, то есть если какая-то компания разговаривает с клиентами, нужно быть готовым, если вдруг зададут вопрос, а вот если, К сожалению, в Америці, особливо з нинішніми виборами, вообще цикл навесної цикл Америке очень короткий. То есть, вот что то почало, что то происходит, через два дні три дня, об этом вже ніхто не помнит. Поэтому сьогодні нет проблеми, що Україна неспокойна. Це прекрасно. І наскільки нам українським розробникам вдалося переорієнтуватися на інші ринки? Ми розуміємо, що дуже довгий час український ринок існував в контексті. велика, багатша страна по сусідству, вот на її ринок орієнтуємося. К большому сожалению, многим удалось, многим не удалось. И э, это, наверное, меньше связано с аутсорсерами, это больше связано с продуктами, да? Что мне очень нравится, что в Украине сильно развивается продуктовые э, компании. То есть есть аутсорсеры, аутсорсеры зарабатывают деньги, это хороший способ, это хороший бизнес. Э, у него есть свои плюсы, свои минусы, но многие ребята пошли заниматься продуктами. К сожалению, есть такой миф. Я сегодня напишу продукт, и завтра его у меня там купят за X миллионов долларов, причем в зависимости от человека этот X может иметь много нулей. Э, на самом деле в реале в жизни все немножко не так и когда вы занимаетесь продуктом очень важно понимать рынок приведу ну, пример там разговаривал недавно с одной компанией обсуждали банковские карточки и ребята придумали сервис который там работает с банковскими карточками все все хорошо все, все прекрасно в реалии украины в реалии Америки этой проблемы нет. То есть они строят продукт, решить проблему, которая не существует. Потому что, ну, например, у нас, если у меня украли банковскую карточку, я звоню в банк, и за пять минут все проблемы решаются, и ни копейки денег мне это не стоит. То есть это, это не проблема. Поэтому нужно, если вы хотите, если украинские девелоперы хотят выходить на американский рынок, друзья, собирайте чемодан, езжайте в ту страну, на которую вы хотите работать. Если вы хотите работать на Америку, если вы думаете, что у вас клиенты в Америке, езжайте в Америку. Если вы думаете, что у вас клиенты в Германии, езжайте в Германию. Наезжайте в тот рынок и поймите тот рынок. Проживите этим рынком. Подумайте, как этот рынок работает. Потому что одни и те же проблемы решаются совершенно по-разному в наших странах. Чи правильно я понимаю русло нашего разговора в этом случае? Э, в аутсорсе ценой мы э, конкурировать не можем. И, э, судя из экономических показателей, э, этот сегмент рынка на цей момент Якщо не просідає, то припинив настільки динамічне зростання. Mm -hmm. Переорієнтування на розробку власних українських продуктів. Я знаю, що це дуже модно в українському інформаційному середовищі, коли з'являється product made and designed in Ukraine. Все це, це тисячі лайків, люди це дуже підтримують. Але чи справді це на цей момент є правильним рішенням для переорієнтування команд? Мені кажеться, що. Главное это комбинировать. Да? Не, не, не нужно принимать решение или-или. В Украине очень талантливые программисты, как я говорил, в Украине очень талантливые ребята, в Украине очень много людей, которые могут придумать и сделать хороший продукт. Если вы строите продукт, который будет продаваться B2C, то есть он будет продаваться просто людям, его теоретически можно построить в Америке и продавать на Украине, если вы понимаете что. Если вы строите корпоративный продукт... И вы, это нельзя продавать из Украины, потому что с этими людьми нужно встречаться, с ними нужно разговаривать. И они должны понимать, что вы локальный человек. К сожалению, я вынужден признать, что Америка делит мир на две категории: да? Америка и все остальное. И они не любят иметь дело со всем остальным. То есть вот, либо вы Америка, либо вы не Америка. Поэтому продуктовым компаниям очень нужно принимать участие в американской жизни. Им очень нужно частично быть там, частично быть здесь. Это не значит, что продукт не должен быть украинским. Это не значит, что программисты не должны быть украинские. Это это означает, что продавать треба на месте. Продавать треба на месте. Власно, и этим вы и занимаетесь в Штатах, вы помогаете украинским компаниям презентовать себя на э, американских платформах. Да, это был один из больших вещей, которую мы, я и Ник Белогорский решили значит, начать. Идея была в том, чтобы дать возможность украинским компаниям показать себя на американском рынке. Вот так и родился тогда Ukrainian Startup Pavilion. Мы уже два сделали, сейчас будем делать третий в феврале месяце на стартап Grind. То есть это наша цель. Абсолютно для нас проект некоммерческий. Это идея просто помогать командам. Мы отбираем лучшие 10 команд, везем их в Америку, помогаем им, советуем им. Потому что одна из вещей, которые, опять-таки, нужно понимать, одно дело написать хороший продукт, другое дело уметь объяснить, что этот продукт хороший и что он кому-то нужен. Я, к сожалению, часто сталкиваюсь, когда я задаю в Украине ребятам вопрос, вот ваш продукт, что он делает, я получаю ответ длиной в 15 минут, после которых я так и не понял, что делает этот продукт. К сожалению, это, это, проблема. При том, что продукт может быть сильно очень хорошим. Какой была ваша основная порада украинским э, аутсорс-разработникам або ж компаниям, которые э, работают над продуктами с точки зрения побудовы правильной корпоративной культуры и с точки зрения перетворения на эффективную команду, которая способна ориентироваться на західний рынок на этот момент? Что бы вы им порадили? Первое, понимаете ваш продукт. Понимайте психологию вашего клиента. Если это аутсорс, понимайте психологию, с кем вы имеете дело. Я всегда привожу один пример, что есть в Америке такие вещи, как просто культурные вопросы. Да? Когда в Америке проходит Супербол в феврале месяце, нельзя позвонить клиенту на следующий день и не поговорить с ним про Супербол. То есть вот есть вещи, которые люди живущие… Что такое Супербол? Это чемпионат мира по американскому футболу. Но это, э, ну, ну, нельзя этого не происходить. То есть для аутсорсеров очень важно понимать, э, как продавать, как состыковаться с заказчиками. Продукт, очень важно понимать, какую проблему в Америке этот продукт будет решать. Опять-таки, если это корпоративно быть там, если это для человека, то есть продажа просто людям, то как это лучше делать, чтобы до них достучаться? Вы избрали это... Великий івент пов'язаний якраз з ви берете в ньому участь в Україні. А, яка мета цього? Ви хочете привести на ринок нові знання, ви хочете е реорганізувати українських аутсорсерів? Навіщо івент? Um, Нік тому назад, п'ять років тому назад, я працював в одній великій американської корпорації під названням Ticketmaster, І у мене була задача побудувати... Построить... Ми працювали на самом деле з девелопмент центрами в Індії і в Китаї. оно не работало эффективно, я хотел сделать это лучше, открыл в Одессе э, наш офис, то есть мы там строили свою команду, э, успех был невероятный. М наш план был э, довести команду до 10 человек, мы ее за первый год довели до 55. То есть эффект был действительно очень большой. Но когда я работал э, с украинскими разработчиками, я начал видеть проблемы, которые у них есть. Проблемы, о которых мы говорим. Коммуникация, проблема понимания, проблема написать резюме, проблема пройти интервью. То есть, когда я проводил интервью, и ко мне приходили программисты, но ну, я по скайпу их проводил из Америки, они сидели с сигареткой и в майке не в футболке, а в майке, то я понимал, что что-то они не понимают. И мне хотелось помочь. Я сам одессит, родился в Одессе, мне хотелось помочь, мне хотелось видеть развитие этого. Мы начали делать такие маленькие классы, наличие какие-то лекции рассказывать людям. Людям начало нравиться. Ну и потом это у меня стала такая цель, потом случились все ваши интересные мероприятия, и мне стало, мне захотелось просто помочь. Вот мне захотелось что-то сделать из этого положительно. Потому что мне кажется, что если каждая компания чуть-чуть поднимется, то поднимутся за ней все. И вот это было идея, дальше появились продукты, уже продуктовые компании и так далее. Мыслим о категории рынка, а не категорию э, одной компании, которая должна заработать деньги и э, втекти.